Дикий попугай в кроне дерева. Что-то кушает плоды дерева. Это дерево такое. А вот попугайчик. Сейчас мы его крупным планом возьмем. Вот он. Выгрызает как. Так, держим, не шатаем. Держу видеокамеру в руках. Увеличение 48 сейчас. Вот так. Попугайчик, смотри в кадр. Вот попугайчик ходит, хвост виден его. Ого. Где ты, попугайчик? Ага, вот ты где. Фокусируется не на том, но камера фокусируется на листиках каких-то. На попугае не хочет камера фокусироваться. Сейчас фокусировалась на попугае, да? Ага. Вот попугай тащит листья. Это попугайчик рядом с моим домом. Дерево тут растет. Дерево когда-то садовник подрезал, оно чуть не погибло, я потом его поливал, выросло громадное дерево. Оп, попугайчик взлетел, вот он. Вот он взлетает тут. Где он сейчас, я его не вижу. Вот он прыгает. Угу. Вот попугайчик, сейчас опять увеличим его, приближим вернее. Вот попугайчик живет в дереве. Мальчик попал из поля зрения, сейчас поищем, но где он, не вижу. Вот внизу кошка бегает. Кошка за кем-то охотится, попугай кричит. Это попугай кричит, кошка кого-то съела, да? Вот кошка смотрит наверх на попугая. Где попугай у нас? Я его не вижу. Вот он. Где ты, попугайчик? Ты слился с деревом. Вот он. Вот попугай у нас.